Сьогодні ми представляємо проєкт. Він справді сенсаційний. На жаль, в Україні сам сам статус багатьох винаходів не має такого ваги, як мав мати. У числі цього винаходу Йосипа Тимченка багато років тому я не знаю, чи про існування цього проєкту, пробував, е, знайти власне цей апарат, е, бо за легендою, як з'ясувалось нині, він начебто зберігається в політехнічному музеї в Москві, але як міхале це міф, і його там немає. В Одесі, в символічно в гостиниці в Паріж. Состоялись первые, первая коммерческая демонстрация движущихся картин. И только через два года после этого братья Лювьеры запатентовали и победили всех. Вы можете подойти в любую точку стола, то есть окружить стол, вращать, и каждый из вас увидит одно и то же. То есть зацикленное движение, первая анимация. Создал этот аппарат в 1877 году Эмиль Рейно французский ученый, изобретатель и механик. Потому что когда современных студентов первого курса, по крайней мере, ну даже в Карпатках, даже у нас, да, вот спрашиваешь, а когда же родилось 3D? Они говорят, Саватара. <режит> ну для того, чтобы это опровергнуть, каждый из вас может посмотреть вот этот аппарат. Это оригинал. Это оригинал 1904 года. Это такая машинка. Называется стереоскоп. Это бегущая лошадка та самая бегущая лошадка Эдварда Мейбриджа. То есть на определенном расстоянии поставили кабинки с фотоаппаратами, 16 фотоаппаратов. Протянули ниточку пусковому крючочку на беговой дорожке, белый фон поставили сзади на протяжении всего этого отрезка и пустили лошадь. Лошадь бежит, разрывает копытами эти самые ниточки, срабатывает фотоаппарат, один, второй, третий, четвертый, пятый, шестнадцать фаз подряд.